Здорово, ребята. Вот, в общем, я сейчас лазю по Темиртауским горам. Нахожусь в Темиртау, город Казахстан. Вот мой путь. Конечно, это не скалы, но, по крайней мере, это самое красивое место на ближайшем расстоянии от Караганды. Собственно, ехать до Темиртау, а потом еще на местном автобусе, жутко переполненном. С этим здесь, с транспортом огромные проблемы. Дача капуста. Я помню, мои маленькие были, ели. Кислая. Фу. Знакомая вещица. Взять с собой, что ли? Да, ладно. Ну, в общем, лезу я, чтобы посмотреть на озеро. Вообще, виды здесь довольно-таки шикарные. Особенно, когда вечереет, когда здесь садится солнце. Тут хочется мечтать и мечтать. Взять себе бутылочку пива, где-нибудь поставить палаточку. К озеру я, кстати, уже местному спустился. Это озеро берет свой источник из Нуры. Река такая. Она образуется где-то в районе Симбалского полигона. Это в текстилях. Затянул. Частично. Горой там находится город Темиртау, по сути. Потому что здесь, где я вышел, здесь только его вот часть этого озера и правый берег. То есть старый город. Там пятиэтажки, заводы. Там дальше Каучуковый химический завод. Старый заброшенный, еще советской постройки. Ну, это удачки. Вот. Сейчас с транспортом здесь совсем плохо. Все равно интересно. Очень холодно. Я приехал, еще ладно, теплый денек еще был, как бы, но потом резко пошел дождь. В общем, начались неприятности с погодой. Довольно серьезные. Так что вот как-то вот так вот. Но меня это вполне все устраивает. Это погода для меня. Вот. Уж какой же бархатная какая-то такая рисовка. Я вот всегда вот это помню, мне это всегда нравилось. Такой приятный цвет, такой зеленовато-желтый. Конечно, рисовать. Я вот к этому цвету привык, он мне из головы не выходит. Даже когда что-то рисую, мне все равно хочется вот к этому цвету вернуться, такому успокаивающему, теплому, приятному. Так, слазно я пойду, тут у нас знакомый живет. Пойду полазим, посмотрю, как это дело. Он уже, конечно, старенький совсем. Это все надо проведать, потому что я тут очень как-то не повезло. Потом ничего. На Урал. Такой у меня запланировал. Всем желаю здоровья и счастья. Спасибо, что посмотрели на это видео. Кому интересно, пишите. Всем удачи, всем пока.